На связи КБТ онлайн, Санкт-Петербург. У нас в наличии есть очень крутой холодильник Deo оригинальный. Значит, уникальность его вот в чем. Во-первых, он с электронным управлением. Ширина его 75 сантиметров. Влезает примерно 1500 4-литровых банок бабушкиных закаток. Полная комплектация. Есть полочки даже на морозильной камере. Полный no frost. Шума нет, запаха нет. Гарантия полгода. Холодильник огонь. Пишите, звоните, заказывайте. Доставка по всей России. Также есть рассрочка от Тинькофф и Почта Банк.